Все-таки зайчика. Ай-яй-яй-яй-яй. Серега, ты словил оленя? Я злой и страшный серый волк. Серега, ты словил оленя? Нет, его не было.
Кого ты словил? Я Леня видел, я ее словила. Я еще одна. Я Леню словила одного. Я видел, что Леня. Хорошо, а где Олень? Олень, она там. Иди держать. Подыграй уже, черти. Пойди, откуси, попробуй. Кусочек зайчика, кусочек оленя, да? Мгм. Зачем? Скажи, мы без уксуса едим. Всё, готово у меня. Ну, пробуй теперь. А кто хочет? Ты. Не, Ты же я готовила, ты и пробуй Давай, первая. я попробую. Ой, какая вкуснятина. Да? Да, он пойди угости Сережу, пойди. Женя, он грызанул. Что? Горький? А, жесткий? Не прожарился, что ли? Он же дичь, пожалуйста. Он же Прожарился. бегает. он же дичь, он и должен быть жесткий. Вкусно? Да, они не бывают такие жесткие. Жесткие? Да, не бывает. О, Сержик тоже уже кушает. А у Сержика что? Это сахар. А что это ты сам Шашлык? ешь? А мы Папу когда пойди будем есть? угости. Папе Всех отнеси угощай. его. Походу, шашлыка. А дальше я буду, знаете, что делать? Жарить. Мне олень советует.